На якорь очень легкий дайв, прям вот хороший, легкий, можно вывеситься, там все сделать. Путеаторный конец у нас, мы с вами нырнем, вывесимся, дальше раз, боди-пары и пошли за мной. Мы рады вас приветствовать на борту нашего корабля. Катер называется «Барс». Счастливы! Ура!
я слышал, что здесь бывали контрабандисты. Только как они затаскивали сюда лодку, я не